сейчас нахожусь на базе отдыха Хаски Центр возле Пасторского озера. У меня в руках 2 билетика, чтобы покататься на собаках в собачьей упряжке. Не на самих собаках, конечно, а в собачьей упряжке. И чтобы насладиться видами. А еще для меня проведут замечательную экскурсию. Я смогу узнать о собаках побольше и посмотреть на оленей, и покормить их. В общем, моя северная душа опять требует приключений. Несмотря на то, что сегодня теплая погода и все немного подтаяло, но за городом я надеюсь, что будет все более снежно. У нас довольно насыщенное мероприятие. Мы сначала трансфером до трассы доедем на банане, вот на каком-то из этих, вот, а потом уже на упряжечке вместе с собачками будем покорять пригород Санкт-Петербурга. Усадили меня в нарты. Тут вообще по-царски. Прям в мехах сижу. В оленях шкурках. Да! Эй! Пописали? Все? Хот! Хот! Юкан! Вот так. Молодцы, пать. Пока мы катались с Евгением в упряжке, он мне рассказал историю породы сибирской хаски и поведал о том, почему же эти собаки, которых вы видите в упряжке, не похожи на тех милых пушистиков, которых мы видим в интернете. На самом деле ездовые собаки развивались по совершенно иному пути. То есть сибирские хаски – это вообще не ездовые собаки. Сибирские хаски были выведены в 1930-х годах, когда в ездовых собаках уже не было необходимости как в таковых. Пать. Хорошо. Давай, молодцы. Аляска – это горы, и люди жили по берегу, где есть рыба, есть моржи, и там абсолютно не нужны были ездовые собаки. А ездовые собаки существовали на северо-западе Канады, где была меховая торговля с французами и англичанами, где они, соответственно, были транспортом. Потом, в 1890 году на Аляске нашли золото, и тогда собаки оказались единственным транспортным средством, которое может золотоискателя вместе со всем его барахлом перевести к золотому прииску с побережья, потому что прииски, соответственно, были в горах. На Аляску начали ввозить всех собак, которых удалось раздобыть или купить. Как вы понимаете, золотоискателю было вообще глубоко начихать на собак, его главная задача была только, чтобы дойти. То есть в упряжку ставили всех подряд, и пуделей, и сенбернаров, и овчарок, и ньюфаундлеров, в общем, кого угодно. Собаки перемешивались, как хотели, и в результате за 10 лет золотой лихорадки на Аляске сформировался такой тип, который вы видите сейчас. Это аляскинские хаски, или попросту рабочие собаки. Лихорадка закончилась, а денежки зарабатывать хочется, и основываясь на романтических рассказах золотоискателей и нашего любимого Джека Лондона, люди захотели иметь дома ездовую собаку. Тогда как раз с Аляски начали этих собак перевозить в Америку, но их никто не покупал, потому что вид у них был как у дворняжек. И вот тогда американцы занялись селекцией и селекционировали сибирских хасок, как ездовых собачек, просто чтобы продавать. Рассказали замечательную романтическую историю, то, что на этих собаках покоряли Сибирь, но на самом деле это неправда.
А вот этих вот собак, которых вы видите в упряжке, это аляскинские хаски. То есть, да, это профессиональные ездовые собаки, ну, по сути, дворняжки, задача которых просто бежать. Однако, это самые дорогие дворняжки в мире, и стоимость каждой собаки в этой упряжке примерно 2000 евро. Только что приехали с маршрута. На самом деле прогулка была очень классная, очень динамичная. Евгений рассказал очень много интересного о собаках. Они вместе с Олесей держат этот питомник. В общем, на самом деле впечатлений очень много. Когда ей будет лет 7-8, и ей до трясучки нужна будет собака, идете в магазин и покупаете плюшевого щенка. И с ним ходить. Нет. У вас дома появляется собака, а вы с папой начинаете гадить дома. Рвете газеты, разбрасываете обувь, разливаете воду, щеночка этого в лужу, а она все это убирает, моет, чистит, феном сушит. Выдержит месяц, купите настоящего щенка. Все очень просто. Это реально работает. Давайте сразу крышечку берите. В зимний период девчонки могут уже вынашивать теленят. Соответственно, им нужно больше еды. И краски рогами они могут догонять наглых мужиков. Но опять же, определенная защита еще и от хищников. Но еще надо понимать, что рога у мальчиков и девочек, они по форме немножко отличаются. У девчонок такие больше коронкой вверх идут. Вот такого плана вот. А у мальчиков такие более широкие, раскидистые, понтовые. Краски, чтобы такими рогами было максимально удобно бороться за внимание самок. Они все прекрасно знают, поэтому да, они сами уже сюда подходят. Слушайте, совершенно особенное чувство кормить оленей. Никогда я этого не делала. Кормят их ягелем. А здесь стоит специальная корзинка. Можно взять травушку и вот покормить это существо рогатое. Слушайте, я бы, наверное, скормила бы им всю эту корзинку. Мне прям очень нравится. Сейчас нас приглашают в традиционный чум, чтобы попить вкусного чайку. Заходим, рассаживаемся на скамеечке справа-слева. Вот здесь печка, на печку садиться не нужно. По центру трон мой. Это наш секретный таежный чай с оленями какашками. Спасибо. Спасибо. Сейчас единственное животное на земле, у которых кровь не замерзает на морозе. Раньше такая кровь была у тех же мамонтов, тундрых лошадей, а сейчас осталась только у северных оленей. У них очень жирное молоко, порядка 22%. Представляете? 22%. Почти как сливки, сметана, да? Работаем. И сейчас собаки, которые были на гонках, у нас активно катают людей в лесу. Ну а с остальными мы будем знакомиться. Пойдемте. Ну, на самом деле, первая реакция у гостей, когда
Их приводят к ездовым собакам, особенно на трассу. А что-то вон дворняжек подсунули. Мы хотели как-то ездовую собаку. По Питеру прошли, дворняжек пособирали, теперь за крутых спортсменов выдается. Это реально первая реакция большинства людей. Ну, да, повторюсь, их можно чем-то сравнить с дворняжками, в том плане, что намешано много различных пород. Но мы все прекрасно знаем, что дворовые собаки обычно более сильные и выносливые. Но если у питерских дворняжек там намешано все подряд, то здесь проходила очень серьезная работа по подбору собак. Что добиться максимальной силы, скорости, выносливости. Это реально крутые спортсмены. Они развивают скорость порядка 35-40 км в час. Ну, разумеется, такие пиковые значения. На гонках на таких скоростях никогда не ходят. Но в целом их скоростные показатели раза в 2 больше, чем у сибирских хаски. Собачки в питомнике очень хорошо живут, им тут очень весело. Сейчас произошла необычная ситуация. Дело в том, что одна собачка сидела с щенками в вольере, вот, но, видать, настолько ей все это надоело, она решила вырваться, побегать, и тут просто устроили какой-то шалман. Вот, она бежит, эта собачка, а все остальные гавкают, ну, как-то вот хотят тоже взаимодействовать, что-то происходит. Вот, и всю эту собачку ловят, в общем, очень весело. Питомник устроен таким образом, что с этой стороны девчачья половина, а вот с этой стороны пацанячья половина. Вот, с собачками можно повзаимодействовать, можно их потрогать, можно их потискать, можно их полюбить, и они в ответ тоже вас полюбят, потому что северные собачки отличаются тем, что очень любят человека. Ну и здесь этих собачек человеки тоже очень любят. У каждой собачки своя будка, свой колышек и цепь. Цепь такая, чтобы можно было спокойно погулять, или запрыгнуть на крышу, или отдохнуть внутри. В любом случае не будет такого, что тебе скучно и мало места. Сказали что в идеале это когда собачка сама тебя выбирает и хочет с тобой пообщаться. Еще говорят что у них, они сами знают, что им нравится, где им почесать, за ушко, за попку, за животик. И вот они сами подходят и вот прям подставляют те любимые места, которые нужно им гладить. Ну, видать, это и так хорошо, да? Красавица, как тебя зовут? Тебя зовут Кинза. Какое ароматное название. Кажется, этому нравится, когда ему чешут попку. Привет! Северные собаки — это вообще какой-то космос. Они очень дружелюбные. Какая прелесть! Опять же, надо понимать что домой такую собаку не завести, несмотря на то, что она такая дружелюбная. Им нужно очень много бегать, за ними нужно следить, ими нужно заниматься. А самое главное, должен быть определенный спорт. И если вы не можете предоставить своей собаке время и возможности, чтобы побегать, потаскать саночки или что-нибудь другое потаскать, то лучше оставить эту затею и завести себе шпица в конце концов. Да? Как тебя зовут? Джуниор. Джуниор. Пойдем какую-нибудь другую собачку найдем. Привет. Эти, кажется, не хотят общаться. Или хотят? Самая ленивая рыжая собачка. Да? Мне, честно говоря, больше понравились девочки. Не потому, что я девочка, а потому что они такие более спокойные, более покладистые. Они дают себя гладить, они так на тебя смотрят, дают себя фотографировать. А пацаны такие, лишь бы там что-то погавкать, лишь бы там носом куда-нибудь уткнуться, на крышу залезть. Ну, короче, типичные пацаны. Это Арагорн, сын Араторна. Видно, что собачки тебе доверяют. То, что они накормлены, ласковы, к человеку не агрессивно относятся. Можно сказать, абсолютно плюшевые мордочки. Плюшевая мордочка. Плюшевая. А еще прям видно то, что инструкторы любят своих собак.
очень, не знаю, как-то трогательно смотреть, когда вот Илья подходит к какой-нибудь собаке, и она вот прям вот видит его, знает, любит обниматься, лезет целоваться, и он тоже как-то трогательно к ней относится, здорово. Если собачка живет в вольере, и здесь такая голубая табличка, что ее нельзя трогать, это значит то, что ручки туда не совать. Это связано с разными причинами. Например, там могут быть щенки, которые еще не привиты, у них не до конца сформировался иммунитет. Или же там могут быть уставшие собачки, которые недавно приехали с гонок, и им нужен отдых и покой. В любом случае, если где-то оградительная лента, это значит то, что лучше делать так, как говорят инструкторы, чтобы и собачкам, и вам было комфортно и классно. За этими синими флагами находятся наши чемпионы, которые бегают в упряжке. К ним, к сожалению, нельзя, потому что у них свое расписание, и людей туда не допускают, потому что у всех чемпионов должно быть время, чтобы отдохнуть, чтобы прийти в себя и чтобы восстановить свои силы. Привет. Кто-то хочет пообниматься? Какая активная. Уже активный пес. Вообще любвеобильный пес. Привет. Заскулил, дружище. Увидел то, что я с другой собачкой обнимаюсь, и ему тоже захотелось обнимашек. Конечно, всем хочется обнимашек. Всем хочется обнимашек. Кстати, собаки могут ревновать. Вот. Если вы одного любите, целуете, а второго не любите и целуете, они могут даже за ваше внимание подраться. Но я старалась к каждому подойти. В детстве я тоже мечтала завести себе такую красивую собаку, чтобы у нее были красивые голубые глаза, чтобы у нее была шерсть, и чтобы мы с ней ходили, бегали где-нибудь по снегам. Вот. Но потом я повзрослела и поняла, что это огромный труд. И, в принципе, нужна большая территория, нужно понимать, как заботиться о всех этих четвероногих красавцах. Так что, если у вас нет денег на содержание, если у вас не хватает жилплощади, и если у вас нет мотивации, чтобы каждый день бегать с такими красавцами куда-нибудь по полям, по долам, чтобы они чувствовали себя хорошо, тогда приходите в питомник «Белый ветер» и пообщайтесь с красавцами, да? Поцелуйчики на память. Вообще здесь в питомнике совсем другой мир, и все крутится вокруг того, чтобы содержать собак, смотреть, кто там, какие пометы, участвовать в соревнованиях, чем кормить, как убирать и прочее. И видно, что инструкторы, они такие прям заряженные, прям что-то хотят делать, как-то продвигаться, расти, завоевывать какие-то медали, выращивать чемпионов. И ты думаешь, блин, а вдруг это мое? А вдруг я вот тоже вот приду, научусь, сначала вот там буду 3 года, как у буддийского монастыря, стоять там, проверят меня на прочность, я буду убирать какашки, буду там следить, вычесывать, там, я не знаю, собак, не знаю, что с ним делать, чистить зубы, целовать в жопки, вот, а потом меня повысят, и я куда-нибудь там умахну и буду ходить по трассам вместе с собаками, всех их буду знать по именам, как там, не знаю, звездочка, счастливый носик, ушко, там, не знаю, белая попка и так далее. И буду завоевывать какие-то медали или еще что-то. Ну, как-то вот хочется на секундочку представить то, что ты внутри всего этого, то, что ты вот крутишься в этом, то, что ты тоже какой-нибудь там чемпион, которого все знают. И это приятные мечты.
Ну, потому что это очень много в этом позитива, но, как сказал Евгений, у того человека, который занимается собаками, не должны быть стальные яйца. Я, честно говоря, не уверена, есть ли у меня эти самые стальные яйца. Скорее всего, это все-таки не моя тема, но помечтать-то можно.